Ну вот, ребят, купил я мотоцикл Irbis GS200, купил я его за 25 тысяч рублей. Думаю, для его состояния это очень нормально. Из минусов. Из минусов здесь нужно поменять бак или просто его выровнять. Вот такой вот бак. Его просто выровнять, да, и все, или купить новый. И поменять звезды и резину заднюю, потому что резину заднюю я поставил спереди, так как купил наперед новую. Сейчас вам все покажу. Звезды здесь тоже уже убиты, такие слизанные. Вон. И поменять цепь, и поменять крышку, ну и все, думаю, больше ничего. Все здесь работает. Сейчас вам все покажу. Вот стоит у меня. Светодиодная приборка. Ой, не приборка, а по бокам типа габариты. Она на габариты у меня действует. Потом стоит еще лампочка с вентилятором ксенон. Вот так вот светит. А это вот сейчас будет дальний. Вот дальний. Поворотники тоже все работают. Вот поворотник. Все. На пробег здесь около 4000, так как тросик здесь не работает. Ой, спидометр здесь не работает, тросик нет, но ускорим же, я все сделал. Нейтралку показывает. И пак устраивает. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем